Я вылез из ямы метро больной, в передозе совсем один, словно утопленник, всплывающий весной между распоротых льдин. Уличный морг притворялся живым, каждый шагал со своей особенностью. Но если посмотреть на них с большой высоты, все они двигались с одинаковой скоростью. О, умение приспособиться! Горе не сводит их с ума. Они идут с одинаковой скоростью в такие же одинаковые дома. Лучший стимул для творчества, конечно же, одиночество. Но в этот раз мы с пацанами курили дурь и в окне напротив увидали голую девку, которая терла волосы полотенцем. Потом ей захотелось одеться. Мы кинули стул в окно, стекла полетели вниз, а эта голая блядь, высунув голову на улицу, вся в крови, начала плевать. Дальше был ветер и гололед. Они окружали медного всадника вместе с нами. А он все пялился на облака наглыми, блядь, пустыми глазами создателя империи и общака. Здравствуйте, реформатор! Как мы выглядим? А у моих приятелей на лицах пирсинг, ну то есть какие-то кольца. А я все не мог успокоиться и орал на медного истукана: как наш вид! И кровавая рана заката висела над нами, и мертвые шевелились под ногами. Ночью все кошки красные, помада из дохлых птиц, факел ночного магазина раскрашивает телевизионной вышки шприц, прячется между домами дешевым портвейном контроль. Ночью все кошки красные, все единицы ноль, верной приметы реакции. Ночью все кошки красные выглядывают из квартир полутрупы. Верь в революцию, так будет проще. Жри человеческое дерьмо. Вот революция, вот оно, понимание запредельности. Ты можешь отказаться от вечности, выйти из туалета, сука, сверхчеловеком. Все остальное поза. Любая твоя угроза порядку превратится в общение с поверхностью чистых идей. Ночью все кошки серые в поиске скоростей, в поединке с балтийскими грозами и с разорванными листами дожди заливаются слезами над нашими городами.